Мирош, ну-ка улыбнись. Ой, тебе только в Ералаше сниматься. А Милаша тут спит. Девочка моя. Что это такое за звуки медведя? Что это, Милаша? Так я только глажу тебя. Так я глажу. Что, погладить нельзя, что ли? Милаша. Можно чуть-чуть-то? Ну ты моя зайка. Ладно, спи, не буду тебя трогать, спи. Спи.